Вот топливный бак самодельный. Канистра стоит 330 рублей. Вот. От УАЗика вставленный приемник. Груша куплена 300 рублей. И коннектор. Вот. Икла кран Маевского. Вот. Для попадания воздуха, спускания. Вот он откручивается чуть-чуть. Вот затягивается. Вот все. 5 литров. Хватает на Судзуки, на 4-тактном. На целый день. Да, больше даже. Наверное, на 2 дня покатушек. 5 литров. Фильтр. Все. Все гениально. Очень просто.